Ну что, друзья, давайте начнем. Нас не так уж много. У меня вот 4 участника, которые хотят почитать, записаны в списке, и по нескольку песен у некоторых, но в принципе, я думаю, мы не будем особо перегружать себя лишним смыслом. Мы сейчас все кайфанем от этой прекрасной сцены, от этого великолепного звука, от себя на этой сцене, от ощущения того, что мы пробуем что-то, что, возможно, воплотим дальше в виде видеоролика на нашем канале «Читаем песни на YouTube». Для начала я бы хотел, чтобы все дружно поаплодировали Екатерине Срывковой, потому что она сказала, что если все побаиваются, я могу начать. Это очень смелый поступок. Катя, спасибо тебе. Круто. И, как она мне объяснила, коротенькая песенка для начала, начинательная. Давай. Здравствуйте. Мы все с вами сейчас находимся в городе-герое Москва. Был такой древний фильм в прошлом веке «Свинарка и пастух». И там Зельдин говорил: «Друга я никогда не забуду, если с ним подружился в Москве». Сегодня из Барселоны приехали наши друзья. Кто-то приехал из Кубинки, кто-то из Балашихи. Но все мы здесь в клубе «Козлов», рядом с мечетью, рядом с церковью. Я считаю, это самое что ни на есть отличное место для того, чтобы как-то почувствовать свою дружбу. А дружбу люди чувствуют, когда они объединяются в момент какого-то праздника. Вот, например, в старинном кинофильме «Чук и Гек» такой самый трогательный момент был, когда люди где-то в Сибири, они в Новый год слушали радио, потому что у них не было Путина, не было телевизора, и, собственно, под радио-то они и понимали, что Новый год уже наступил. Ну и по старинной советской традиции ребенка ставили на стул, на табуретку, и он там, конечно, читал какой-то стишок или пел какую-то песню. Вот Гека, когда поставили на табуретку, он произнес примерно следующее. Я понимаю, что сегодня мы читаем песни, и самое сложное всем людям, которые не репетировали дома перед зеркалом, будет не сбиться и не начать петь. Поэтому я собьюсь и спою с самого начала, чтобы у вас потом не было такого желания. Приступим. Мы в поезде ехали долго, повсюду виднелись поля. Белели равнины, мелькали озера, и все это наша земля. Но где бы ты ни был, всегда над тобой московское небо с кремлевской звездой. Поедешь на север, поедешь на юг, везде тебя встретит товарищ и друг. Моя Москва, ты всем близка. Будь честным и смелым в работе своей, и всюду ты встретишь друзей. Браво, Кать! Прекрасно, правда, прям как обещала, так и зарядила нас позитивом, да, друзья? Да. Ну, спасибо. Ну, я надеюсь, что так мы и покатимся дальше. Не пугайтесь, что так мало у нас людей. Я думаю, что постепенно раскачаемся. Каждую среду мы будем проводить это мероприятие. И я думаю, что нас будет все больше и больше, нам будет все интереснее и интереснее. Следующим номером ребята, которые пришли сюда первыми. Да, это вы. Давайте, переодевайтесь пока. Следующим номером, перед тем, как у нас выступят ребята, которые пришли сюда первыми, Вика. Да, уже? Да, можешь? Да. Да. Вика, давай. Давайте, под ваши аплодисменты, суперзвезда нашего шоу «Читаем песни». Человек, который записал огромное количество замечательных видеороликов и продолжает их задумывать, придумывать и записывать, Виктория Савина. Страшно, так мало народу. Не буду заранее объявлять песню, которую я читаю. Я надеюсь, вы все ее узнаете. Мы были, не разлей вода с тобой, так много лет. Тебе я верила всегда, другой такой же нет. Мы вместе плакали навзрыд, делили боль мужских обид. И вышло так, что нам с тобой пришлось делить его любовь. На вечеринке лучше.
лучших друзей. Ты танцевал с подругой моей? Ты обнимал ее? Целовал. А обо мне ты не вспоминал? Как ты могла? Подруга моя, ближе тебя ведь нет у меня. Так поступить с любовью моей на вечеринке лучших друзей. Ну как подумать я могла, что будет так сейчас? Тебе я не желаю зла, пусть Бог рассудит нас. Бежали капли по стеклу, бежала я в ночную мглу, подруга и любимый мой. А между нами дождь стеной, на вечеринке лучших друзей ты танцевал с подругой моей. Ты обнимал ее, целовал, а обо мне ты не вспоминал. Как ты могла, подруга моя, ближе тебя ведь нет у меня, так поступить с любовью моей на вечеринке? Лучших друзей, подруга моя. Ну что ж, это круто, это мощь, это очень здорово. Спасибо, Вика. Надеюсь, что, может быть, что-нибудь еще мы от тебя услышим сегодня, да? Посмотрим. А пока мы ждем ребят, которые переодеваются, я хочу предложить еще раз Кате. Давай? Отлично. Екатерина Срывкова и не буду даже объявлять название песни, пусть это будет для вас интригой, может быть, в потоке, где-то в серединке, где-то ближе к припеву, вы ее узнаете, и вам будет приятно. Хочу вам напомнить, что вы можете записывать видео с вашими новыми песнями, мы с удовольствием будем выкладывать их на нашем канале. Иван Дорн, «Северное сияние». День был холодный, а я влюблен. Нас было трое, жалко, что не вдвоем. Он был красивым на фоне меня, а я духом сильный просто терпел, что ты так и не видела, как я люблю тебя. Может, со мной что-то не то. Ты была влюблена тупо в свои дела. Вот оно, что значит любовь. Как я люблю тебя, ты не заметила. Мурашки по коже, но не от меня. Хотя я был тоже там, но без внимания. Смокинг на теле, все мая цветы. Был понедельник, но я не забыл, что ты так и не видела, как я люблю тебя. Может, со мной что-то не то. Ты была влюблена тупо в свои дела. Вот оно что значит любовь. Но как я люблю тебя, ты не заметила. Любовь, любовь. Любовь! Спасибо, Катя, очень круто, спасибо. Друзья, продолжаем. Я хочу представить вам премьеру на сцене, но видео, как ребята сказали, уже есть на нашем канале. Внимательно смотрите. Это Анна Давыдова и Алексей Седов. Маленькая преамбула. Дело в том, что когда я не сошел с ума и не пошел в ГИТИС, я был музыкантом. И Анечка с первого класса помогала мне как концертмейстер, когда я играл на блокфлейте. Она не актриса, но... Возможно, это у нее очень хорошо получается. Спасибо, Сережа. Спасибо.
запаха денег не упускала. Левые шмотки не покупала. Золото в небе сияло. Только про любовь ничего не понимал. Губы Флай поцелуями питались. Тело слаще меда казалось. Губы Флай поцелуями питались. Тело слаще меда казалось. Ее ноги никогда не кончались. Ее зубы от луны отражались. Ее сказки от других отличались, ее маски бесконечно менялись. Чуваки попадают на Дольче Габбана. Поиграл, отпустил, капусты не стало. Чуваки попадают на Дольче Габбана. Поиграл, отпустил, капусты не стало. Дольче Габбана. Ее ноги от луны отражались. Никогда не кончались. Ее ноги, ее зубы от луны отражались. Ее сказки от других отличались. Ее ласки бесконечно менялись. Чуваки попадают на Дольче Габбана. Чуваки попадают на Дольче Габбана. Поиграл, отпустил, капусты не стало. Поиграл, отпустил, капусты не стало. Запах денег не упускала, золото, только про любовь ничего не понимала. Губы Флай, тело. Чуваки попадают на Дольче Габбана. Чуваки попадают на Дольче Габбана. Поиграл, отпустил, капусты не стало. Чуваки попадают на Дольче Габбана. Поиграл, отпустил, капусты не стало. Чуваки попадают на Дольче Габбана. Ребята, отличная идея, правда, очень интересное воплощение, круто. Еще раз для тех, кто не успел разглядеть фотку этой мадамы. Да. Действительно здорово. Арсений Юрьевич. Еще раз покажите. Да? Я прошу вас приветствовать человека, который только что, буквально прямо сейчас, с самолета из Барселоны. Арсений Юрьевич Ковальский, он здесь с нами на первой вечеринке, и мне кажется, это знаменательно. Special guest from Europe. Китакайс, я. На самом деле, можно особо не придется, микрофон отлично слышен. Чунга-чанга. Ха-ха-ха.
Синий небосвод. Чунга. Чанга – лето. Круглый год. Чунга-чанга. Весело живем. Чунга-чанга. Песенки поем. Чудо-остров. Чудо-остров. Жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто. Чунга-чанга. Наше счастье — постоянно жуй кокосы, ешь бананы, жуй кокосы, ешь бананы, чунга-чанга. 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 Синий небосвод. Но, нет, было. Чунга-чанга, мы не знаем бед. Чунга-чанга, места лучше нет. Чунга-чанга, кто здесь прожил час? Чунга-чанга не покинет нас. Чудо-остров. Чудо-остров. Жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто. Чунга-чанга. Наше счастье — постоянно ешь кокосы. Жуй бананы. Ешь кокосы. Жуй бананы. Чунга-чанга. Чунга-чанга. Чунга-чанга-чунга. Чунга-чанга-чунга. Чунга-чанга, чунга-чанга. Чудо-остров. Чудо-остров. Жить на нем легко и просто. Жить на нем легко и просто. Чунга-чанга, наше счастье. Постоянно ешь кокосы, жуй бананы. Ешь кокосы, жуй бананы. Чунга-чанга. Чунга-чанга. Вот оно, насколько это браво. Слушай, я вдруг подумал, был же уже один вариант про чунга-чанга. А если бы еще второй вариант про... Не, нет, иди сюда, я текст не знаю. Как текст? Если бы этот остров Чунга-чанга был одним из островов, из островов архипелага Шпицберген. Чунга-чанга. Чунга-чанга. В мире лучше нет. Чунга-чанга. Мы не знаем бед. Чунга-чанга. Весело живем. Чунга-чанга. И бананы. Все, Серег, спасибо, молодец, отлично, действительно, настоящий художник видит прекрасное произведение искусства издалека и не может остаться спокойным. А сейчас, в финале нашей вечеринки, я бы хотел предложить выступить еще раз Кате Срывковой, с нее начали и закончим. Аплодисменты, Катя. Мне 36 лет, я не замужем. Мама переживает, часто смотрит передачу «Пока все замужем, давай подружимся». И поэтому я знаю понаслышке, как там все у них происходит. И вот я решила следующую песню, собственно, представить в стиле этой передачи. Игорь Николаев, «Дельфин и русалка». Дельфин русалку полюбил глубокой трепетной любовью. Он чуткий сон ее хранил, нес жемчуга ей, к
изголовью. Он забыл, что он дельфин. Забыл семью свою родную. Летел он из морских глубин в надежде робкой поцелуя. Но дельфин и русалка, сюжет этой песни моя подсказала редактор. А дельфин и русалка, они, если честно, не пара. Русалка слушалась, смеясь, его наивное признание. В ней огонек любви погас. Осталось разочарование. Он понял все и смог сказать: «Ты так прекрасна и невинна. Быть может, будешь вспоминать про одинокого дельфина». Дельфин и русалка, сюжет этой песни твоя подсказала мамаша. Дельфин и русалка, они, если честно, не сварят ни деток, ни кашу. Катя, спасибо тебе большое, круто, и с небольшой даже, собственно, еще литературностью. А Георгий без объявления просил, поэтому фамилию я не скажу, но это как бы номер на бис получается, потому что я уже говорил, что с Нагатем закончим. Нет, видите, все-таки тяга на сцену у многих сильнее, чем стеснение, пожалуйста. Здравствуйте, добрый вечер. Какой хороший звук. Да. Ну, я думаю, что Сергею Фролову стыдно за тот первый раз, когда он меня вывел на сцену. И теперь я всячески пытаюсь вот как-то, ну вот, как-то, да, усилить его стыд, совершенно верно. И продолжая тему Игоря Николаева, такой экспромт, плохо я его помню наизусть, поэтому буду помогать, в общем. Раз, два, три. Уставшая стучать в захлопнутые дверцы и до утра бродить под проливным дождем, любовь нашла приют в моем уставшем сердце, и я ее согрел малиновым вином. И я ее согрел малиновым вином. Малиновое вино. К пьянящему аромату подмешана горечь слез и ранняя боль потерь. Малиновое вино. Мы пили с тобой когда-то. Хмельное вино любви ты пьешь без меня теперь. Малиновое вино. И даже, то есть, как бы у меня сил не нашлось подсказать, но, ребят, на самом деле это тоже круто, потому что мы все понимаем и делаем свои выводы из того, что текст песни нужно учить лучше, даже лучше, чем казалось бы, потому что, как вы все видели, Жора начал играть и начал вкладываться драматически, а всегда такое происходит, что когда начинаешь вкладываться драматически, особенно когда ты на максимум выходишь своих возможностей или близок к нему, почему-то текст забывается. Так что не будем судить строго, это происходит абсолютно у всех. Вам, ну, не даст мне вас обмануть ни один профессиональный актер. А я вижу здесь всех вас, я очень рад вас всех видеть, друзья. А мы отчитали. И я считаю, что первая вечеринка прошла удачно, в том смысле, что вообще хоть кто-то пришел. А нас здесь достаточно много. Еще, Денис, ты будешь читать? Да, да. О, круто, Денис, сейчас, секундочку, да, тогда. На самом деле, ребят, я хочу закончить свою мысль, потому что мне кажется, она важной.
А московская публика, особенно такая интеллигентная, как мы с вами, дорогие друзья, очень избирательна. И я прекрасно понимаю, почему нас здесь так немного. Потому что это разведка. Вы сейчас посмотрели, как это происходит. Ребята, без моего участия, я об этом намекнул в начале, но даже сами чтецы сказали, какой здесь замечательный звук, какая здесь приятная сцена и приятная атмосфера. Конечно же, мы на этом не закончим. В следующую среду мы делаем здесь то же самое, но вы уже будете знать, как здесь клево, и без опаски придете сюда, а придете с удовольствием, приведете всех своих друзей, и нас будет как минимум там в 3, в 4, в 5 раз больше. А сейчас Денис... Что? Сереж, что ты мне машешь рукой? Тебе принести пиво? Я не официант. Нет, я могу, конечно. Сначала Денис, потом я. А, потом ты. Да, мне не надо тоже выступить. Тоже надо выступить. Обязательно. Хорошо. Ну что ж, под ваши аплодисменты, Денис Сысоев. Уу! Неожиданно, кстати, и Катя, и Денис, мы тоже знакомы уже очень много лет, со времен еще ГИТИСа. Я даже не думал, что они знают о нашем проекте, мне очень приятно. Художник. Один домик. И холсты. Но он ту актрису любил. Что? Да, любил. А? Цветы. Алхрос. Из окна. Все. Из окна. Вот видишь ты? Кто влюблен? Кто? Влюблен. Утром ты встанешь. Может быть. У окна. Как? Продолжение сна? Площадь цветами полна. Встреча была кратка. Ночью поезд вез. Да. Но в ее жизни была песня.
безумная. Рос. Браво, Денис! Круто! Вот так вот, такое вот интересное обхождение с текстом. Это очень здорово, действительно неожиданно. Ну, как бы продолжу свою мысль. Действительно, мне очень приятно то, что ребята знают и хотят участвовать в нашем проекте. И я хочу со своей стороны пригласить вас, ребят, Денис, Катя, пожалуйста, приходите или запишите на видео мне интервью про наш проект, потому что мы сейчас делаем как раз видеоролик. Будем всячески популяризировать это движение «Читаем песни», а вы будете самыми первыми людьми, кто был с нами с самого начала. Это очень здорово. Ну что ж, еще есть у меня заявка одна, как минимум, на участие. И, конечно же, Сергей Фролов здесь, как одна большая заявка на победу в нашем чтении сегодня. Серега, пожалуйста, что это будет? Скажешь или сохраним интригу? Лучше промолчи. Лучше промолчи. Хорошо, промолчи. Музыка и слова известного бакинского поэта-шансонье Эюпа Якубова. Когда я услышал эту песню, я влюбился в нее навсегда. Меня вот так хорошо слышно? Да, отлично. Папа Карло вновь изобретает из полена что-то он стругает. Сделал деревянный Буратино, курточка на нем из термантина. Сделал деревянный Буратино, курточка на нем из термантина. А? Как-то в школу пошел он учиться. Захотелось вдруг повеселиться. А? Азбуку он на билет меняет,
Буратино в театр попадает. Буратино деревянный, из полена он такой, длинноносый, остроносый, озорной и шебутной. Куколка-красавица Мальвина для Пьеро была едина. И хохочет громко Орликина, а Мальвина любит Буратино. Вы понимаете, что это на полном серьезе? Продолжаешь? Конечно, это вот еще чуть-чуть, еще половинка. Конечно. Я хочу, чтобы вы поняли этот маразм, этот кардемонок. Прекрасно понимаю, но так все дольше получается. Куколка-красавица Мальвина на Пьеро была едина, и хохочет громко Орликина, а Марьяне любит, Марьяна любит Буратино. Черепаха-тетушка Тортила ключик Буратино подарила. С папой Карлой станет друг. Не вижу я, ребята. С папой Карлой станет... С папой Карла станет богатой. Будет золотишко и наряды. Буратино длинноносый, из полена он такой, длинноносый, остроносый, озорной и шебутной. Папе Карле радость не скрывает, Буратино воров всех не посылает. Потайная дверь, на ней картина. Пионером стал наш Буратино. Потайная дверь, на ней картина. Вот такой герой наш Буратино. Буратино деревянный, из полена он такой. Длинноносый, остроносый, озорной и шебутной. Прекрасно. Молодец, Серега. Нам понравилось. Ты сделал свои выводы, я надеюсь. Все молодцы. Все здорово. Продолжаем программу. Еще пару номеров на бис. Пропустим девушку. На самом деле, чего ты... Давай, давай. Не готова? Тогда, пожалуйста, Арсений Ковальский, под ваши аплодисменты снова на этой сцене. Продолжая тему восточных народов, сквозь бульвары и дома ты идешь совсем одна. Первый снегопад ворвался в город твой. День за днем, за годом год, ускоряет время ход. И стоит туман над зимней рекой. Некуда спешить. Ночь — одинокий плен. Ты не ждешь от жизни перемен. Вновь переснится сон, что вы опять вдвоем, и слезы на подушке все о нем.
Белый снег ложится, чуть слышно. Никто ни в чем не виноват, только чьи-то голоса, попадая не туда, иногда звонят, тревожа в час ночной. Завернувшись в старый пилет, сокрывшись в нем от разных бед, ты, закрыв глаза, плачешь над судьбой. Некого винить, ночь одинокий пелен, и ты не ждешь от жизни перемен. Вновь приснится сон, что вы опять вдвоем, и слезы на подушке, все о нем. Вишня, вишня, сни вишня, перекрестных ягод аромат. Зимний снег, белый снег ложится, чуть слышно, никто ни в чем не виноват. Не виноват. Браво. Зимняя вишня. Не виноват. Браво, круто. Мне очень нравится все, что происходит на сцене. Не очень нравится все, что происходит в зале. Мне кажется, вы какие-то немножко скромненькие все. Ну чего, не скромничайте, расслабляйтесь. Вот, берите пример с Кати. Катя Семенова, ваши аплодисменты. Hi, Barbie. Hi, Ken. Do you wanna for a ride? Sure, Ken. I'm a Barbie girl in a Barbie world. A life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on, Barbie, let's go party. Yeah. I'm a blonde bimbo girl in a fantasy world. Dress me up, making tight. I'm your dolly. You're my doll, rock and roll, hunky-punky, tan-tan-tan, kiss me here, touch me there, hunky-punky, you can touch, you can play, if you say I'm always yours. Вот так вот можно читать и по-английски, и на самом деле мы сейчас в ближайшее время хотим предложить эту забаву неким таким людям, только не пугайтесь, называются экспаты, да, люди, которые работают иностранцы, которые работают у нас, потому что на Западе, мне кажется, не меньшее количество каких-то тупых, смешных и беспробудных песен, которыми нужно заниматься. Спасибо вам всем, что пришли, сейчас предлагаем сделать небольшой перекурчик, выдохнуть, а потом продолжить уже вечеринку в таком свободном режиме общения и тусовки. Спасибо вам всем еще раз, что пришли, приходите в следующую среду, приводите друзей, будет так же круто, но только представьте, все то же самое, только еще больше народу, будет еще круче. Спасибо вам!